What the rock? Да, попробую сыграть несколько веселых песен. Если что, друзья, пишите, но в чате трансляции. Первая песенка сегодня будет... Ой, я гляжу тут... Так, первая песенка будет про засранцев, которые отписались от моего канала вчера. Смотреть сюда. Так. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Переслать. Кого позвать? Так. Давно не играл такую песню, которая называется «Кошки-мышки». Порой наша жизнь напоминает эту игру. Кто-то кошка, кто-то мышка. Короче, про это такая детская, детская, не детская песня. Поиграем в кошки-мышки. Ты за кошку, я за мышку. Как детишки, кошки-мышки, кошки-мышки. Флякать коктейля с зубочка, кошка ищет в доме.
песенка «Кошки-мышки». О, картинка есть, звук есть, полет нормальный. Отлично. Я начал стримить с помощью программы OBS. Такая программка. Довольно сложная. Сейчас скриншот пришлю в комментарии. Вот такая программка. Не знаю, по идее она должна исправить косяки звука от Телеграма. Ну, посмотрим. Так, посмотрим. Самое идиотское, что, конечно, тут задержка очень большая происходит. Не очень удобно. Ну, ладно. Может, тоже как-то в настройках исправляется. Следующую песенку, которую я бы хотел сегодня спеть, песня про маньяка, который называется «Коробка». Песня из серии «Преступление и наказание». Мне сегодня гадка зябка жутко, у меня в подвале проститутка. Героиня холодна теперь и рожа синя. Проститутки труп тащу я, коробка. Для него большая есть коробка. Отвезу за город, закопаю в парке имени второго первого мая. Ее звали то ли Маша, блин, забыл, наверное, все-таки Наташа. На вокзале меня стерва подцепила и на дачу отвезти уговорила. Проститутки труп тащу я, коробка. Для него большая есть коробка. Отвезу за гору, закопаю. Камеры повсюду.
камере сижу уже до знания и пишу чистосердечное признание. Лейтенантик усмехнулся робко. Тут вопросик остается про коробку. Почему в коробке, друг любезный, три ноги, пять рук и лом железный? Распиялся я уже не робко, перепуталась в ночи коробка. Признаюсь, не первый раз копаю в парке имени 2 мая. Да, вот такая песенка, немножко в стиле Киша. Так, пам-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 пам. Я, блин, почему-то не вижу ничего, что происходит в трансляции. Но надеюсь, она идет. Так, да, песни юмористические. Обычно сочиняешь какие-то песни про тоску, про грусть. Но мне всегда нравится, иногда, точнее, иногда мне нравится спеть что-нибудь такое смешное. Ну-ка попробуем одну такую песенку в стиле пост-ирония. Ну-ка попробуем. Песня «Вышли орки из Мордора». Вышли орки из Мордора на последней зорке, а напевали песни хором боевые орки. Про судьбу и про чужбину, и про то, что дома мать, и про орскую дубину, чтобы любого убивать. Весь мир труху, остальное похуй. Весь мир труху, остальное похуй. Похуй. А за горами, за лесами эльфы мерзкие живут. Сало наши все сожрали, песни хамские поют. Про трансгендерность людей, их нелегкую судьбу. Трансты, да, религии, орку могу всех убьет. Весь мир труху, остальное похуй. Весь мир труху, остальное похуй. Похуй, похуй. А наша в Мордоре земля не драми богата. Нефти, газа, дохоя, серебра и злата. Зато дайте шагу, колдуны и гномы, вашу жадную беду расхерачим ломом. Весь мир труху, остальное похуй. Весь мир труху, остальное похуй. Песня постироничная про наше время. На всякий случай, эта песня не за украинцев, не против украинцев, это просто черно-юморная песенка. Так, о, прикольно, я даже виден. Но только вот почему-то в трансляции с видео пропало ряд функций. Блин. Куда они пропали? Что было раньше?
просто в аудиотрансляции. Ну ладно, попробуем видео записать. А там посмотрим. Тик-тик-тик-тик-тик. Что у нас еще веселенького? Ах, мой милый Августин. Кстати, прошлая песня была первый куплет Ленинграда, второй и третий пришлось дописать. Песня «Ах, мой милый Августин». Блин, это шикарная песня. Вы знаете, что в 16 веке в городе Вена жил такой чувачок, которого звали Августин. И вот была эпидемия чумы в городе, и случилось так, что этот Августин, пьяница, в общем, музыкант, он так напился, и его, короче, приняли за труп и выбросили в чумную яму, в которой он проснулся и начал петь. Люди его услышали, вытащили, и как бы с тех пор якобы пошла эта песня «Ах, мой милый Августин». Очень много существует вариантов ее перевода. Вот и мой тоже. Ах, мой милый Августин, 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 ах. Немножко повыше ее попробую сыграть мне, чтобы она была такая, типа, балалайчная, мандолинышная. Ну-ка. Ах, мой милый Августин, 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 ах, мой милый Августин, сгинуло все. Денег нет, жизни нет, пропадает Августин, ах, мой милый Августин, сгинуло все. В грязи купается, ах, мой милый Августин, сгинуло все. Друзья алкогольные, девушки знойные, ах, мой милый Августин, сгинуло все. Кончились праздники, нашей радости плачу от жалости в яме чумной. Слышу шаги, смерть ко мне приближается, ах, мой белый Августин, сгинуло все. Да, потом через какое-то время, когда его вытащили, он сюда, там еще есть продолжение этой истории, он, значит, умер, но не от чумы, а от пьянства. Поэтому, друзья, алкоголь надо пить в меру. Пум-пум-пум. Чтобы еще веселенького забабахать. Песня «Змея, змеёй быть суждено». Это такое юмористическое нравоучение. Зачем, зачем, малютка лапка, зачем, скажи, тебе взрослеть? Ведь это мерзко, низко, гадко, такую гадину согреть. Заведено.
Какая зараза, желает грех тебя стащить. И там под нудный звук экстаза в оргазме юности лишить. В капкан страстей тебя поймала, в разврат окутала тебя. Но этого ей будет мало, сгоришь как мушка от огня. Забыл. Пусть птица хочет стать змея, пусть нацепила ворог перьев на себя, а в небесах парить не суждено мне, как птица никогда не ползать по земле. Блин, сколько же у меня песен. В основном все какая-то грустнятина. Ну, вот, вроде бы ничего такая. Сейчас еще сыграем вам песню. Сегодня как бы так решил пробежаться по веселым песенкам. Посмотреть, что получится, как получится запись на стриме. Вот, надеюсь, что-то получится. Да, друзей я позвал. Пришел только один. Костян, спасибо, что заскочил. На, проверить мой стрим. Ладно, пойдем дальше. Пойдем дальше. Свинья и ветчина. Песня про свинью и ветчину. Я полюбил жестокого садиста. Меня сковал глаз хищных стали блеск. Я крою харкую маслениста, а ей приятно слух ласкает кожи торец. И пусть с тобой мы вовсе не друзья, и пусть с тобой мы вовсе не близки, ты эгоистичная свинья.
шею давит в нее стальной каблук. Глаза в орбитах, сознание теряет. Любиться не стыдно, страшнее в мире мук. И пусть с тобой мы вовсе не друзья, и пусть с тобой мы вовсе не близки, жестокая свинья, я кусок вареной ветчины. Но не любить уже невозможно, пусть кровь стынет на губах последний стон, пусть проскочила жизнь мучительно тревожно. Я все равно любил, сомнение, значит, вон. Пусть с тобой мы вовсе не друзья, и пусть с тобой мы вовсе не близки. Ты твоя личная свинья, я кусок вареной ветчины. В принципе, тоже юмористическая песня про БДСМ и про любителей БДСМ. Так. Или во-во-во, панковская песенка, давно не игравшаяся. Называется «Я люблю твою попу». Да, без всяких намеков на нетрадиционные ориентации. Просто такая песня шуточная. Я люблю твою попу, похожую на доску. Я люблю твое лицо цвета мокрой папироски. Я полюблю твои сиськи, когда с лупой их найду. Ну, а главное, я твою. Thank you.
Вот вас лупа их найду, ну а главное люблю. Конечно, замечательная песня в стиле старого панка. Так, ну, сколько мы вообще, сколько прошло времени? Хватит нам для... для тестирования. Сыграем «Трали-вали». Такая песня идиотская, но... Трех убили, двух скрутили.
Москве пустили пал. Трали-вали, трали-вали, так столицу поджигали. Мимо нее побеждали и в телеграмчики попали. Вот такая песня. Уже про немножко с намеком про забытый коронавирус. Да, был коронавирус, да весь плыл. Да, по-моему, на этом моя юмористическая часть закончилась. Можем спеть песенку про старость. Ну-ка, попробуем переборчиком. Я стою такой унылый, предаю себе стыду. Хулиганы дали ворыла прохожих на виду. Был бы я резвей и легче, не в таких больших. Закончим этот стрим.